Всем привет! С вами снова я, Света, и я вас продолжаю знакомить с разными коллекциями от Д Гостини. Ну, мы продолжаем. Итак, сегодня я вам расскажу о таких кошечках и собачках. Вот, но меня больше привлекают кошечки. Конечно, вы, возможно, кошечек сможете еще найти, но вот о собачек, наверное, уже очень-очень редко кошечек, возможно, их еще и продают, но тоже не часто вы их найдете. они у меня все, ну как бы такие тоже коллекционные, они у меня лежат в такой корзинке. Ну корзинка немножко не совпадает с названием, то есть это что-то с садом. Но ну, они у меня вот тут живут. Ну давайте начнем с собачек. у меня всего две. Это хаски. Хаски это у нас как бы такой охраняющий с домиком. Тоже буду на них на всех делать отдельные обзоры, когда найду журнальчики. И еще собачка, по-моему, какая-то дворняжка сторожевая. То есть они тут все именно такие коллекционные с большими носами для коллекционеров. Вот самая первая у меня была вот эта. Дальше следующие котики, которых еще можно найти. Ну, конечно, не во всех магазинах. Самой первой кошечкой у меня была вот эта вот беленькая персидская кошечка. Вот у всех таких очень как бы сказать, гламурных, можно сказать, кошечек, у них вот такой вот, ну как, звездочка. Вот, дальше следующий. Я не помню точно, но, по-моему, вот этот котик, который очень любит рыбу. То есть он не, он не живет дома. Он чаще всего ули... а, уличный кот, так его и называют. Следующий, это был вот такой кот, по-моему, его зовут Том. Это элитный котик с вот таким вот значком. Серенький, очень красивый. Ну и, наверное, мой самый любимый, это вот этот вот замечательный котик. Такой он меня привлек всем. Тоже уличный котик. С таким цветом, и то, что он, мне кажется, такой жалобнее всех остальных. Вот. Ну, в общем, я вам, наверное, рассказала все. Но буду еще делать отдельные обзоры. На кого первого не знаю, ну, на кого первого найду журнальчик. Ну, в общем, это было все. С вами была Света. Всем пока.